раком Макафо. Продолжается серия размов. Пиздешь о просветлении, я бы сказал. Да ты даешь, капец, ну так нельзя. Ну что? Ну зато правда. А если девочки будут слушать, ну капец. А девочки как раз больше в этом разумеются, не мальчики. А что, расскажи мне. Ну я так думаю, что девчата это больше такие духовнейшие створения. Они думают одночасно про много вещей. А мужики что, такие там поїв, поспал. однозадачные обезьяны, да? Да, да. Если чистить зубы, то ссать одновременно я не могу. Ну, кстати, это посмотри, как устроено. Но опять же, а ты знаешь, есть такое понятие, что все мы состоим на процент. Ну, мужчина это, допустим, там, условно говоря, может быть, 60% мужчина, 40% женщина, или там 70-30, или 50 на 50. Mm -hmm. oh. А просто бесполое создание. Слышал такие приколы? Ну, реально. Ну, я чувал что это означает конкретно. Ну, это так и означает. И, э, преобладание мужских или женских энергий. Mm -hmm. То есть, ну, допустим, женские какие энергии, ну, как должны быть? Ну, я не знаю, это однозначно что-то связано с материнством. Ну, вопрос там, не, не важно, там. Ну, условно, условно, условно говоря, там понимание, понимание ну, то есть да. какая то эмпатия, там, какая-то. И вот это все, что, все, ну, все что, все, что, все, что, что создает комфорт, все, что создает уют, все, что создает момент, это все больше женские энергии, да? А мужские энергии, это там, что -то... Нарубатый, на хребте, тут не принести, ведесты, траля-ля-ля-ля-ля, -ля, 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 ля и вот все там железные дровосеки. Ну війна, да, там, кому ну, железные... Может, железные... железные дровосеки, я тебе люблю. Mm -hmm. То есть, ну, а, а сколько вот таких есть мужиков, которые очень мягкие? Это преобладание женских энергий. Mm -hmm. Просто преобладание женских энергий, мягенькие, все спокойно с себя общаются. Э, ровненько, все это. Но когда э, наступает момент принятия какого-то важного решения. Хіразів кусти. Маша, зроби сама, як хочеш, як знаєш, і все. А чому? Потому що відповідальність. А брати на себе відповідальність – це така енергія. Мужська проблема. Ладно. Хай так буде. Ми хотіли проговорити про майбутнє, про майбутнє професії і що ж, які, які зник, зникнуть в, раз... в результаті розвитку прогресу, штучного інтелекту і все такое інше. Що... А помнишь, мы как-то с тобой обсуждали вопрос, который назывался Влажные мысли о будущем Украине. Помнишь? Да, было такое. Вот это примерно та же самая тема. Тогда мы к чему пришли? Потому что по большому счету, ну, Украине надо аля звать, либо варягов, ну как вариант, потому что ну, варягам все равно у них там, ну нету там своих каких-то в Украине заводов пароходов ну нету там того что надо лоббировать, отстаивать я вижу что звать варяги для того чтобы управлять управлять Украиной, да, управлять процессом и, ну, ну, говорили, и... Ну, и... А... а все механизмы управления максимально автоматизировать отцифровать и запустить чтобы они происходили в автоматическом режиме, то есть самая главная задача это не пустить человека же под ручонками, что сделал, настройки Зип, поменял, Зипсувался. да, поменял настройки, uh -huh. то есть вот то же самое касается что бизнеса, то есть э, когда бизнес доходит до определенного уровня своего развития, который уже хоть какой-то, скажем, уровень, надо его тогда выводить из состояния э, ручного управления и ставить просто синхронно Поэтому, а теперь, что касается искусственного интеллекта. Ну, или вообще э, будущего, да? Э, меня, вот я, я, уже говорил, меня мучает только одна проблема. Куда деть эту массу людей, которые высвободятся? Потому что это же по большому счету будут тюлени, но объективно. То есть, ты рожден для чего? Ну, для чего? Ну, чтобы я вырос, и меня потом зарезали на мясо. Или как тунец, например. Я думаю, что не будет в этом проблемы. Ну людей, это... людей, резать не будет? Не, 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 проблема в резании людей, а проблема в том, что, ну, как там говорят, закон, э, как называется, там где 20% вирішивает... типа э, да, закономерность Парета? Да, да, да. Вот я и про это говорю. Воно и сейчас так работает. 80% людей, они, по сути, ну, не Ну, на работу Або они ходят. На работу ходят. И при этом они больше всего там активные. Больше всего активные. Но там не делают Херовую тучу ресурсу. але по факту, эти люди, ну, фактично, если их не будет, ничего не изменится. Ну, контрпродуктивная составляющая, да? Контрпродуктивная так. И поэтому с развитком и штучного интеллекта просто эти люди официально висвободяться в какие-то другие направления. Ну, я думаю, что будет там развиваться, я же говорю, какие-то новые религиозные течи появятся, секты, ну, будь, будь что, можно там, ретриты. А в... ты не думаешь, что замутят специально какую-то войну, чтобы ебнуть, допустим, по Китаю, ну, условно, и по Индии, две, и сразу херак, и полпланеты, блядь, ушло? А чем тебе заважает та Индия или Китай? Они там себе там и так живут и тусуются. Проблема... А смотри, проблема не в том, что... Экспансии, сколько... чтобы не Про... было на Про... европейский Не, не но... в этом дело. А... Вопрос очень простой: нахрена содержать миллионы свиней, курей и коров, которые выпускают парниковые газы и тем самым планету заставляют там какие-то климатические климатические прочие изменения? Если проще захерячить там миллиардов пять людей и все, и не надо будет этих коров, свиней, соответственно, кратно все уменьшается и все, планетка начала кайфовать. Когда-то же ты помнишь эта теория золотого миллиарда? Да, да, я как раз я про нее подумал. Ну, Билл Гейтс не просто так об этом говорил. Ну, я думаю, что грохнут. Или постерилизовать начнут, ну, то есть через еду начнут добавлять какие-то хрени, и, и ну, о, о, женщины, как это слово модное, которое могут рожать? Ну, скажи мне. Господи, Анжела, как, как слово называется, когда женщина способна к воспроизводству, ну, то есть рожать? И это понятно, но есть какое-то слово, но ну, неважно потом найдем. Ну, ну это когда половозрелость наступает, губертатный, ну, нам немножко другое. Вопрос в чем, думаю, что просто тупо будут стерили стерили стерилизовать или найдут какой-то другой механизм, ну, как в Советском Союзе бром давали, чтобы там не это, не то, не это и не то, на это и на то, себе тату. Поэтому думаю, что мы придем, мы придем к тому, что просто количество населения будет уменьшаться. Либо второй вариант, надо будет эту массу людей направлять на колонизацию условного Марса. Ну, условного Марса, пока так скажем. Но только вопрос, ты же понимаешь, ну что такое замкнутая цепочка, ну вернее, ход, бег по кругу. Появляется большое количество людей, это количество людей э, нуждается в все большем количестве ресурса. Э, люди начинают жить получше, соответственно, ресурс у него должен быть побогаче. То есть сначала был нужен рис, э, потом одежда пару получше, потом велосипеды, мотороллеры, потом машины, а потом самолеты. Ну, условно говоря. Чем богаче люди, тем больше будет движений самолетов, тем больше будет движений того, тем нужно будет больше ресурса. На эту ресурс надо будет тем больше материалов, которые должны извлекаться, синтезироваться и так далее. Соответственно, ну, на планете будут происходить определенные какие-то изменения, которые на планету не будут ну в позитивном смысле сказываться. Ну, самая большая проблема, говорит, с пресной водой. Вот как раз Тоже это как вариант. ресурс, который не и количество людей и увеличение качества их жизни как раз провоцирует очень серьезные проблемы с, ну, водой. Ну, ты, ты, понимаешь, да, сколько миллионов все заголодают ну, Я даже не понимаю, я вот сейчас конфликт Индии и Пакистана, это же конфликт за воду. Ты не готов, вот, не, вот, не вот готов я... как говорится, не согласиться, не подтвердить, не опровергнуть, потому что там тот Кашмир, это пожизненная с 47 -го года пожизненный кусок дерьма. Это как Палестина и, блядь, это Израиль. Это, там, там даже спичку подносить не надо, там достаточно просто, чтобы кто-то ну, шепнул что-то не то, и все, и оно сразу да, это же капец полный. Но ну, те, те того не признали, те того не признали, границы условно никто там не отбивал, никто ничего не подписывал, никто не глобально ни, ни, ни с чем не согласен. Ну, полный трэш. Полный трэш. Все, не, все любая неопределенность, которая в этой жизни существует, вопрос только времени, когда она взорвется. Mm -hmm. И все. Будет Ну, будь-який конфликт, да, и так че, иначе вылазить. На зовни. Поэтому задача наша. Да, задача любой вопрос всегда, это гештальт не закрытый, любой, любой, вопрос довести до его логического завершения, это есть как раз вот та задача, ну, которая, которую должны решать люди в принципе. Как начиная со своей личной жизни, там, условно говоря, заканчивая геополитическими процессами и так далее. Все, что находится в подвешенном состоянии, херячит по-любому. Вопрос времени. Поэтому, ну, как-то так. А насчет людей, да. Э, так что готовьтесь, господа. Кто там? Юристы, там, водители, экономисты, программисты. Вообще, капец, очень жаль. У вас остались последние, может быть, год или два, когда вы рубите, пацаны. Извините, Короче, но... я так разумею, что не постраждают, только распиздяи. Не, не постраждают распиздяи и люди, которые умеют руками делать чудеса. Ну, так. Да. И языком. Да, говорит, как в анекдоте. Говорит, дед Степан, а что вы кажут, что вы такой маете шаленый успех у девчат? Дед Степан сказал, не знаю, и поправил языком кепку. Кепку. Сто процентов. А ты знаешь, как это? Говорит, один этот Ну, два друга что-то сели, там выпили туда-сюда, там базарят, один говорит, а ты знаешь, как говорит, моя дочка умеет говорит, офигенно делать языками руками. Тут такой, ты что, блин, ну это ж блин, как это? я тебе серьезно говорю, это просто капец. Да нет, да хочешь, покажу сейчас позову. Да не, ну ты. Там что-то Маша, Маша заходит, говорит, а сделай хорошо языком руками, мама вот такая же история ребята да поэтому э, айтишники э, конечно сочувствую вам сильно э, пока еще рубите все что можете потому что когда эта э, чудо машина научится сама писать программки для получения себя ну к сожалению все пойдем вот в, этот, э, в народное хозяйство да э, ну ничего это как раз заодно вес можно будет погонять там и так далее форму набрать там какую-то Вояки, кстати, тоже ну, сложный вопрос. Думаю, что через лет 10, ну, может быть, 15, количество дронов разнообразное будет критически возрастет. И звездные войны станут реальностью. Ну, в принципе, на дроны уже подойдут. Ну, уже да, но я имею в виду в полном объеме. А то есть, то будут танки, роботы, танки, танки, самолеты, все будет вообще. Все будет работать на искусственном интеллекте. Не надо будет никому никаких ребов, ничего там не, не, не будет работать. Просто каждая будет программа закачана и сам будет цели выбирать и все будет решать. Поэтому ничего не будет. Язык то само собой. Эти э, чипчик будут вживлять просто, называется чипчик переводчик, и все тебе будет вообще понятно. Я думаю, люди, э, что самое интересное через какой-то промежуток времени мысли будут просто передаваться вот так вот, понял, да? Даже рот не надо будет открывать. Но можно. Так это сто процентов. Уже сейчас э, есть, э, ну активность головного мозга уже считывается полностью. Mm -hmm. Осталось только его расшифровать и сделать программу, которая будет и трансформировать. Да. Поэтому реально, реально грустная история. Ну, не ну как грустная. Ну, еще, конечно, хватит многим, э, ч, что поделать. Заберешь. Но а в целом, конечно, это конец какой-то э, эпохи, да. А дальше будет не знаю, ну опять же, да, будут вернемся к истокам, то есть люди будут делать какие-то условно там подделки, ну как, то есть каждый человек, у которого будут свои какие-то ну способности, вот тот и будет реализовываться, а вот в этом глобальном масштабном производстве, ну особо никто задействован не будет вообще, Ни в машиностроении, ни в чем вообще, то есть человек это будет Уникальность человека вернется к своим истокам. Кто лучше всех умел охотиться на кабана, условно говоря, ну а по-другому, кто умеет сделать там какую-то кружку или эту или то, тут будет пределе, условно говоря. А те, которые были просто ну, средством труда, ну не знаю даже, но ну, будут лежать на диване и смотреть марафон или как и Телебарахфоте. Не, ну это вообще интересная тенденция. Это вообще рост цивилизации или это рост перед падением Я считаю, что подходим к финишной черте. Просто вопрос для истории, финишная черта сто или 200 лет, ну или триста, это понятно. Но вообще подходим к финишной черте. То есть вот эта Атлантида и прочие, которые находили и говорят, что это цивилизация, наверное, скоро шандарахнет. Туди Ну, У мене теж таке враження. Я думаю, да. як, як загубити, як взагалі, як так відбувається, що технології втрачаються, да? тобто вони ж там століттями Унічтожили, напрацьовуються, напрацьовуються, все. напрацьовуються, напрацьовуються, людство доходить до якихось своїх пікових, пікових значень. Ну, от, наприклад, як взяти зараз, да? уявімо себе, що штучний інтелект заміняє майже там, 90% всіх професій, які актуальні на сьогоднішній день. І потім в один прекрасний момент стається якийсь колапс, там із серії, як оце це нещодавно в Іспанії, чи де там якийсь самоліт, там щось потушив, пропало світло, і Іспанія всі... А ти прикинь, да? мраки на три а дня ж... і відкидується да. відкидуються цивіліза... цивілізаційно. відкидується десь в темні часи середнього середньовіч. Отак, десь такий самий сценарій. Тобто, в один прекрасний момент станеться якась халепа. Умовно кажучи, штучним інтелектом або там з джерелом якоїсь енергії, і людство вже не зможе відновити його, тому що початкові етапи розвитку були втрачені. Тобто ми знову повернемося в якісь такі глибокі початкові етапи, там де будемо табуретки робити з дерева. У людей не будет просто компетенции. Не, компетенции не то, что еще. там новые программы писать. Да. Они вообще забудут, что такое язык программирования. Ну, а потому, журнал. что искусственный интеллект будет, как телевизор мне природу заменил. Mm. А тут искусственный интеллект заменит все. Люди утратят, да, базовые навычки вообще утратят. И будем возвращаться к этим к диким обезьянам. Охотиться, охота, собирательство. Mm, да, ну, глобально, и... глобально примерно так. Ну, думаю, что все-таки большая вероятность, конечно, ядерного, но ну, уже и не может даже не ядерного, уже следующие там есть бомбочки новые без радиации, тоже прикольная э, уносят все, то есть радиации как бы нету, но он усилил, вот эта взрывная волна, изучение прочее, примерно такое же. Э, вчера начал, не дослушал, заснул. Гала какая-то бомба. Ну, неважно. Интересная история тоже. И в конечном итоге, думаю, да, вернемся, или все сотрется, потом новая там микроб какой-то залетит к нам или выживет а, да, какая-то там это выползет какая-то хрень с под земли там червячок и начнется вот эта вся эта история. Ну так что не, не забываем про чудо вирусы, которые тоже может корону нам над нас над нами уже поэкспериментували, да? Я ну думаю... это, кстати, эксперимент такой себе был, блядь, а -а -а. Ну если честно. Но ну, ты понимаешь эксперимент, который над нами сделали, в моем понимании? Он показал только одно, практически абсолютную какая-то неспроможденность, как неспособность а с... практически абсолютную неспособность государства, ну, бороться с такими вызовами, mm -hmm. абсолютно. Начиная с того, что, блядь, вообще не знали, что делать, полная паника и хаос и отсутствие масок, заканчивая тем бесполезными, сука, вакцинами, которые людей погробили, блядь, то и многих будут гробить еще долго и нудно. Пачками, да. Ну, что нам нужно, будет дизнаться, что... Да, побочка вылезет для через 10, ну, чтобы ты понимал. Чи это вообще был шлях, который врятував, чи... Не, ну, уже, уже, уже понятно, что это был шлях, который не, не врятував, а который просто адаптация окружающей среде к изменениям окружающей среды и зарабатывание бабок на доверчивых дебилах. И все. То есть нас. Хотя вакцины делали и бесплатно, но все равно же это финансировалось за счет кого, налогоплательщиков, ну понятно. Поэтому очень грустная история. Развивайте свои способности развивайте свои ментальные способности, развивайте свои творческие способности, развивайте свои способности делать что-то руками, развивайте свои способности тягу к спорту и так далее. Развивайтесь сами как люди, а не как средства производства или там Адаптивная система, которая там за зарплату готова быть полуроботом и так далее. Потому да. что пойдете на помойку истории, потом будет очень тяжело развиваться. Как радиоприимач для тиктоков. Сто процентов, да. Поэтому развивайтесь, будете востребованы всегда. Человек востребован будет всегда. А организм, который рожден для того, чтобы что-то делать, ну такое дело. В зависимости от спроса. Поэтому всем добра.